Сегодня покажу, как делать машинку Тесла. Ну, Тесла такой, он будет больше похож на Monster Truck. Так, открываем яичко, там я уже подготовила детальки. Ой, бывает такое. Вот такие вот детальки нам понадобятся. Рассмотрим. Мам, показывай. Детальки нужны будут. Что делаем сначала? Берем вот эту детальку и такую детальку. Ставим ее вот сюда. Вот, вот, показываю. Дальше берем вот такую детальку. Вот такую детальку. Такую. И вот такую. Такую сторону беру. Такие вот детальки нам понадобятся. Делаем теперь вот так вот. Вот такая вот штучка у нас получилась. То это ставим мы сюда. Дальше что делаем? Берем вот такие вот штучки цветные. Ты их описывай. Красные. Красные и оранжевые. И вот так вот соединяем их. Вместе вот. Соединяем. Вместе соединяем. Ставим их назад. На край. На край в конце. Дальше берем вот такую вот моторику. У кого нету, ну, замените чем-нибудь типа вот, вот такой вот. Можете заменить. Ставим его вот сюда. Дальше что делаем? Берем вот такие вот две детальки. И ставим их вот сюда. Дальше делаем стекло и делаем потом кузов. Делаем вот такие вот, берем детальки. Сейчас покажу вот такие вот. А у кого нет прозрачной, можно взять обычную. Соединяем и ставим. Оно, конечно, будет отваливаться, но так, мне кажется, этим ничего не делать. Берем теперь вот такие вот детальки. Берем желтую, синюю, коричневую. Ты описывай их. И коричневую. Коричневые вот эти у нас зубчиками такими, а это вот гладкая. Совмещаем эту на эту. Синюю. Желтую на синюю. Желтую на синюю и коричневую на желтую. И ставим их вот сюда. Ок. Готово. Дальше делаем колеса. Берем вот такие вот. Ну, тут можно, конечно, любые. Главное, чтобы они не соприкасались вот здесь и не были. Устанавливаем шины. Так, делаем. И делаем вторую. Можно и побольше взять. Главное, чтобы не соприкасались и не было такого, то, что она не едет. И устанавливаем. Все, наша Тесла готова. Не выключай пока, мам. Вот, вот такая вот у нас Тесла. Вот эта деталька, говорю сразу, то, что она будет иногда отваливаться. Так что ничего не поделаешь. Это все. Всем пока и всем до свидания.